Как Алиса проводит вечер. Все, уже поела, пришла на кухню и улеглась. Собак нету, так что можно чувствовать себя достаточно вольготно. И пообщаться, и поваляться. Ой, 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 ой. Это значит, не подходи. Но я попробую все-таки подойти. Ушла в свой угол. Ой-ой-ой-ой. Что самое интересное, хвост уже начинает у нее выпадать. Потихоньку она его начинает грызть. А там крыса, которую она так и не поймала. Будет охранять. Да, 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 да. И такая вредная-то. И скрипит на меня, и скрипит. Погладить можно? Нельзя? Вот так рядом посидеть. Уши прижала. Что такое? Кого ты там слышишь? Я тоже слышу. Не мешать? Ладно, ладно, все, я пошел. Слушай ее.